Продовжуємо правду на каналі ЦІВЯ і представляємо гостя експерт Національного екологічного центру Олексія Пасюка. Добрий вечір. Добрий вечір. Приводом для нашої сьогоднішньої зустрічі стала доповідь міжнародної проводородоохоронної організації Грінпіс, які стверджується, що продукти харчування в деяких регіонах України все ще запруднені радіоактивними речовинами після аварії на Чорнобильській АЕС аж у 1986 році. Організація провела дослідження в трьох регіонах України за межами зони відчуження і вивчала зміст радинукліїда це зі в продуктах харчування у багатьох випадках. Атках вміст речовини в продуктах перевищував, допустиму для людей норму. Оце молоко, гриби, ягоди, буряк, картопля, ряд продуктів харчування у деяких районах України інших продуктів все ще забруднені радіоактивними речовинами в Чорнобилі. Як відзначили науковці, Гринпіс цей зі 137 становить довгострокову загрозу для здоров'я людини. Особливо для того і тих, які щодня споживають таку їжу. І от ми зараз побачимо, що сказав професор кафедри гіології харчування Національного медичного університету Ігнат Матаса щодо перспектив нашого життя з цими харчами. Велика біда в тому, що у нас згортується процес контролю радіоактивних речовин. В навколишньому середовищі продукти питання в мене увазі на державному рівні. Якщо держава не зверне увагу, то ми будемо ще в більш великій халепі, тому що кількість інвалідів потерпілих від наслідок Чорновельської Чорнобильської катастрофи буде зростати навіть через 25 років. Вот насколько серьезны такие прогнозы, пан Алексей? И действительно ситуация с цезием 137 в Харчах, она такой загрозливой для здоровья украинцев? В общем-то, в этом не должно быть никакого сюрприза, потому что об этом говорили с самого начала, когда произошла Чернобыльская авария, что идет загрязнение радиоактивное, которое никуда не денется на протяжении десяток, сотен и даже тысяч лет. Соответственно, проблема только в том, что если в первые годы после аварии... Этому уделялось достаточно много внимания. То есть сейчас действительно эм, падает, скажем, фокус на эти вопросы. Хотя и из-за из из Японии? Э, что? Или из-за чего? Из-за из Японии, вероятно. Уже мы опять обратили внимание на радиоактивные да, да. силы. Ну, с другой да. стороны, в этом году 25 лет Чернобыльской аварии. Это тоже повод, собственно говоря, Гринпис к этому моменту и приурочивал свое исследование. Но дело в том, что надо еще иметь в виду, что... А, а, вот, люди пострадавшие от чернобыля проблемы со здоровьем они есть но они постоянно скажем умалчиваются да? изначально а почему ну, изначально это было связано с тем что а, из всех болезней напрямую с чернобыльской аварии связали только рак щитовидной железы или, или химии потому что это было очень сложно опровергнуть что это не связано все остальное было сложнее доказать и соответственно для того чтобы государство не брало на себя ответственность за, собственно говоря, проблему со здоровьем людей, которые возникли из-за Чернобыля. И было проще сказать, ребята, это у вас не из-за чернобыльской аварии. И, в общем-то, этот подход продолжается. И что самое интересное, что он э, не только на уровне украинской власти происходит, но тот же, э, та же Всемирная организация здравоохранения, она тоже предпочитала замалчивать э, результаты Чернобыльской аварии с точки зрения медицинских последствий. Тут ведь очень важно понять, э, насколько для э, сегодня украинцев вот эти все вещи являются, скажем так, определяющими с точки зрения сегодняшнего существования. Я очень часто слышу, что экологические проблемы не могут быть для общества важны, потому что общество бедное, но нищее. Это вот сытые немцы могут сейчас голосовать за партию зеленых, потому что понимают, насколько ей серьезными и опасными являются проблемы атомной энергетики в Германии. А бедные украинцы им выживать надо, а не думать такой ерунде. Ну, это, во-первых, бедность, это понятие относительное, и смотря с кем сравнивать. Но мы, мы себя считаем самое... бедными, да, знаете? Да, вопрос не это... в том, бедные мы, мы или нет, Мы даже при... мы себя бедными считаем. Абсолютно верно. Да. Вот. Но это вопрос приоритетов, которые в том числе на политическом уровне, потому что отчасти это формируется. Формируется и через средства массовой информации, э, формируется этими программами, которые государство реализовывает. И э, в данной ситуации всем намного проще делать вид, что чернобыльская авария произошла когда-то давно, и проблем ее нет. Хотя мы продолжаем, собственно говоря, за нее платить, и мы должны были бы платить еще больше. И отчасти государство, как раз пыталось ограничить то, сколько оно должно выплатить людям в качестве компенсации за счет того, что сужались зоны, которые считаются да, пострадавшими от Чернобыльской аварии, опять же, инвалиды. Инвалиды они за Чернобыль или не соседней Беларуси вообще эти зоны практически уже уменьшены до минимума. Да, но сложность еще заключается в том, что даже ту Чернобыльскую зону 30 километровую, которую у нас есть сейчас, постоянно... Продвигается мысль о том, что ее пора возрождать, давайте выращивать там сельскохозяйственную продукцию, давайте с ней что-то делать, хотя это, собственно говоря, безумие, потому что это как раз приведет к еще большему распространению радиоактивных материалов по стране, то есть э, будь то сельское хозяйство или там, я не знаю, древесину если начнут возить. И, в принципе, у нас нет необходимости сейчас эту зону, собственно говоря, использовать. У нас достаточно других территорий. А сколько, а сколько лет еще она должна быть в таком странном состоянии, если так разобраться? Вопрос рекреации — это тоже вопрос, на который надо отдать ответ. Когда? Да, и это очень сложно с точки зрения тоже науки, потому что какая доза радиации... Не, не опасно. Не опасно. Не опасно да. Да. Есть много всяких мнений по этому поводу, поэтому есть какие-то стандарты, которые вот там Гринпис говорит о том, что какие-то стандарты превышены, но а если они ниже этого стандарты то имеется в виду, если радиоактивное загрязнение выше, чем изначально, но ниже того, что государство считает опасным. Это разве не проблема? Это тоже может быть проблема. Поэтому четко сказать, когда Чернобыльская зона перестанет быть проблемой, очень сложно. Тем более, что надо понимать, что вот сейчас собираются построить новый саркофаг над взорвавшимся четвертым блоком. Это же не окончательное не, не, не решение проблемы. Потому что, и в этом, кстати, одна из опасностей заключается в том, что часть людей, политиков, они предпочитают сделать вид, вот мы построим новую арку, и на этом проблема Чернобыля будет закрыта. Но нет, потом нужно что-то делать с тем, что находится под, собственно говоря, в разрушенном блоке. Туда, туда нужно будет это радиоактивные материалы доставать и складировать так Уже чтобы внутри они самого саркофага. да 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 и складировать так чтобы они не представляли угрозу то есть были где-то на контролируемых площадках ну это же вопрос который вообще никогда не обсуждал считается что нужно просто укрыть саркофаг нет есть, есть собственно говоря представление просто саркофаг видится как первоочередная задача и пока пока не решена одна сложно пока что говорить о следующих шагах а тут еще вопрос в том что сейчас не хватает 600 миллионов евро, собственно говоря, чтобы закончить эту акцию. Я так понимаю, что рассчитывает украинское правительство получить деньги спонсоров, поэтому в Да, компейенция... но спонсоры уже платили-платили, и как раз то, как реализовывается проект, вызывает много вопросов. И это, кстати, показывает вообще ситуацию с атомной энергетикой. Когда ключевые международные компании, которые специализируются в атомной энергетике, не способны решить задачи, которые, собственно говоря, Чернобыль перед ними поставил, это показывает о то, том, что мы не можем рассчитывать на атомную энергетику, потому что как только задача выходит за стандарты, то решение не оказывается. Ну, это мы видим по японскому как раз примеру, да? Да. Но, кстати говоря, я сейчас видел во многих странах после того, что происходит, начало. на Фукусиме задаются вопросами, в принципе, о том, как использовать атомную энергетику. И, по идее, Украина страна, где произошла Чернобыльская авария, она как-то не очень э, активно выглядит на этом общем фоне. Гораздо больше об этом говорят в странах, которые благополучны, где ничего никогда не проходило. Это проходило в таких странах, как Германия, как Франция, очень странно, что украинское общество не задается таким вопросом. Ну, у нас это еще связано с тем, что бизнес. У нас э, атомная энергетика находится в государственной собственности, а вокруг нее есть коммерческие компании, которые ее обслуживают. И это может частично отвечать на вопрос. С другой стороны, э, так исторически сложилось, что у нас довольно осознанно, собственно говоря, сейчас атомная энергетика производит половину электричества. Не энергии, а электричества. Но при том, что э, атомные станции составляют только треть от установленных мощностей. Это из-за того, что атомной энергетике дается предпочтение, то есть она работает тогда, когда стоят другие блоки, например, на тепловых электростанциях. Ну а что у нас есть варианты сейчас нашей конечно экономики? у нас конечно есть варианты. Ну, честно говоря, вариан... первый из них даже не столько в том, чтобы использовать другие мощности, а в том, чтобы снижать потребление. Украина чрезвычайно энергонеэффективная страна. Ну об этом и... говорят всегда, когда речь о газе и нефти, да, а, а, ну да. В, том, в том числе как... по электроэнергии. То есть у нас для того, чтобы сделать ту же табуретку, нужно там в 3-4 раза больше энергии, чем в других странах, например. И это было бы дешевле, дешевле, чем любые новые установленные мощности. А у нас, в общем-то, получается, что на радость одной промышленности вкладываются довольно большие деньги. Вот как, например, на Хмельницкой второй блок, и на, на Ровенский был четвертый достроен в 2000-х уже годах, при том, что спроса на электроэнергию такого не было. И мы оказываемся в ситуации, когда часть энергоблоков атомных, они просто стоят из-за того, что диспетчер не дает им возможности продавать. В прошлом году зимой, в феврале месяце, пять блоков из 15 стояли неделю. Почему? То есть треть атомной энергетики не просто не использовалась. А как вы вообще оценивается уровень безопасности на атомных электростанциях нынешних? Вот украинские атомные электростанции, они какие, как, какого рода вообще конструкциям сегодня относятся? С точки зрения современности, с точки зрения угу. вообще? Ну, возможно... сложность в том, что с атомной энергетикой она не может быть безопасной в принципе. Какие бы технологии ни были, те, которые, по крайней мере, сегодня там технически хоть где-то реализованы, они все равно предусматривают, во-первых, так сказать, непроектной аварии. Но, кроме того, сложность в том, что еще все варианты развития событий невозможно э, предугадать. Но если чисто технически сравнивать, надо еще понимать, что э, безопасность можно все время поднимать, это бесконечный процесс. Но для этого нужно вкладывать в это деньги. И чем больше вкладываешь, тем меньше теряет атомная энергетика смысл. Ну а если просто для сравнения, то вот, например, в Чехии после Советского Союза тоже осталась атомная электростанция в Темелине. Ее там потом в Чехии достраивали еще 10 лет. Так вот, на этой станции были сделаны такие меры по повышению безопасности, которые, когда в Украине позже запускали Хмельницкую и Ровенские новые блоки, там эти меры не были реализованы и с точки зрения коммерческой как бы, нецелесообразности. Ну, ведь сейчас Евросоюз, кстати, очень у некоторых стран новых Евросоюза требует вообще закрытия атомных электростанций. Вот яркий пример, это С в Литве. Да, да, но она должна была бы и так закрываться. Тут все время идет как бы э, такое... Э, вот нам все время рассказывают, Чернобыльскую станцию закрыли под давлением Запада. Запада да. На самом деле у нее в 2000 году заканчивался Ресурс... срок эксплуатации. Да. И на самом деле 19... то есть 15 декабря, когда было торжественное закрытие, на этот момент станция уже не вырабатывала никакого электричества. Это был, собственно говоря, театр, потому что Украина очень долго использовала э, чернобыльскую станцию именно э, как шантаж, собственно говоря, Запада на то, чтобы получить деньги. Для саркофага, новый, да. Для саркофага так. и еще и для новые блоки. Вот в чем сложность. И тогда Запад, конечно, не понимал, зачем Украине давать деньги на эти новые блоки, в ситуации, когда это не нужно с точки зрения новых мощностей, и в ситуации, где с атомной энергетикой проблемы, в общем-то. То есть, по большому счету, хотите сказать, что, в принципе, даже если мы станем частью Европы, то будут работать те станции, которые не выработали ресурс. То есть это никак не связано одно с другим? Нет, тут есть одна захвостка. Например, в течение следующих десяти лет, Каждые два года должно было закрываться блоки, потому что mm -hmm. они выработали свой ресурс 30 mm -hmm. лет. Но э, украинское правительство, собственно говоря, приняло решение о продлении эксплуатации этих блоков. И сейчас на Ровенской станции уже первый, второй блок получили лицензию на продление срока эксплуатации это не еще на 20 лет. Это каждая страна. Дело ну, в том, понятно. что нет ничего такого, как европейская норма. Да, я понял. В Германии, в Восточной Германии, после объединения, свежепостроенную советскую станцию тут же То закрыли. Да, да я понимаю. Ну вот, это, кстати, хороший ответ на очень многие вопросы. Подякую эксперту Национального экологичного центра Алексею Пасюкову за участь в нашей сегодняшней программе. Дякую, пане Алексею, что были сегодня Все с нами. Хорошим. А вам, шановные глядачи, нагадаю, что завтра, как завжди, мы встретимся с вами в 19.30 на канале ТВ. И так, что до новых встреч и хай вам счаститься. Партнер показу журнал Профиль Позорный навколо.